Це теж міг на драфте, мова йде про Святослава Махалюка. Он прошел драфт комбайн, но не полностью Травма и он принял. В последнем сегодня я его не учу Там на том, что он не играл, это, конечно, И, в принципе, показывали, если все По французским, по-моему, перехват. Свои выводы, и сейчас более агрессивно очка. Есть! Сборная хорошо защищается. Вкусок с манкой. с мячом. Передача на Скопинцева. Плохой шот получает Скопинцев. И теперь французы атакуют В кольцо сборной Украины. из ремня тарахунок да, вдоль на чемпионат Европы в Греции. И АЕЗ, и, и, и хорошая передача, все-таки дыбит. Очень таком силовом бросил. Еще раз подбор, два подбора в нападении у Павлова. Потому что геройски, так, там было э, две люди. И, и сборная в... Украины тоже Павлов делает переклад. Берут атаку, Михалюк получает мяч. Потом у Сарканинской в браслете, да, вот руки и

матча даже 60 очков не набрали. Вот, а поверьте, с такой результативной командой, как сборная Франции, это очень сильный показатель.